Хуёла, сказал бы Ностальжи ПК, но я не он. Если у вас проблема с жестким диском такая же, как у меня, есть такой стук, типа и компьютер его не показывает, и вы сразу лезете, да, там на всяких блогеров, смотрите, как они разбирают, потом, сука, разбираете и ломаете их нахуй. Итак, ребята, как решить эту проблему с тык-тык-тык-тык? Можно сделать вот так. Если не помогло, попробуйте совет блогеров, я уже раскручивал эту залупу. Чистил контакты, вот у меня есть щеточка, там у меня есть спирт, блять, это старый БПшник, который я запорол благодаря ебанутым блогерам. В общем, короче, ребята, если вы постукали, попробовали, у вас все равно тык-тык-тык-тык, не разбирайте сразу свой жесткий диск. Откройте вот такой вот болтичек, он будет заклеен. То есть в любом случае есть болтик на жестком, который заклеен. Раскрываем его и нюхаем. Если у вас там идет запах резинового дерьма горелого, тогда просто этот жесткий диск нахуй. Все, вот и вся проблема. Итак, не подписывайтесь на мой канал, я же не блогер, мне похуй, пока.